Вот это обычный русский костер на сырых дровах, которые дымят, чайничек стоит, скоро будем чай пить. Но я все время хотел сделать немножко другую штуку, финскую свечу. По-моему, она называется именно так, финская свеча. Не стоит на меня смотреть как на какого-то продвинутого супер-пупер, потому что мне было просто интересно. Я видел это на ютубе, поленце, рассеченное на 4 части, и у него заложены веточки внутри. У него идет поддув снизу, и горит оно сверху вниз. То есть сейчас мы его сверху подожжем, и будет у нас финская свеча. Посмотрим, сколько времени она будет гореть. Интересно, займется сама или нет? Мы немножко поможем. Прошло первые 2 минуты времени. Действительно, как свеча горит. Это примерно 5 минут горения финской свечи.
Общее время горения составило примерно 1 час. По крайней мере, съемка у меня шла именно 1 час, и она продолжала гореть. При этом пошел дождь, который ее не загасил. Я лег спать. Поэтому финская свеча с среднего поленца будет гореть не менее 1 часа, 100%. О, и чайник сразу закипел. Вот это я понимаю. А? Красотища. Пойдемте чайку выпьем. Полная свобода. Вчера было много людей, сегодня поменьше. Единственное, что вчера хорошо в грязи поковырялись, машина села. Полного привода, конечно, не хватает. Но я думаю, это не главное в жизни. В данный момент финская свеча горит уже порядка 30 минут. Вовсю разошелся дождик, а финская свеча горит. Горит неплохо. Очень долго.
Прям хочется подождать, чем же это все закончится. Я прошу прощения у моих зрителей, но я вынужден делать комбинированные съемки, потому что вложить весь час, конечно, это очень нудно и долго. Поэтому я оставлю буквально 3 фрагмента и закончим эту запись. Хорошо, спасибо всем за внимание. Финская свеча у нас догорает. Я думаю, что стоять она еще будет достаточно долго, разваливать ее не стану. Всем спасибо, до свидания. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Таким образом выглядит финская свеча после часа горения. На нее еще можно ставить чайник и что-то готовить. Спасибо за внимание.